Дамбу. Игорёх, ты куда идешь? На дамбу еду. Куда? Вон там купаться. А как дамба называется? Кубера? Дамба Губера называется. С вами Андрей. Вон на том мотике мы были, там фотки мы сделали, сейчас приехали. Люди берут, типа, вот смотрите, типа мустангов таких машин. И купаются. Там красиво. О, там рыбы просто отсюда видны, плавают. Угу. Как-то так все. Как-то так. Невада Тайм. Час уже. А, это на час назад. 2 часа неправильно.